Наша память ограничена. То, что мы услышали во время аускультации, будет очень быстро забыто. Необходимо полученную информацию зафиксировать. Графическая фиксация данных аускультаций значительно эффективнее вербального описания. Она проводится быстрее, позволяет произвести анализ и интерпретацию того, что мы слышим, и результат может быть считан и воспринят очень быстро. Если вы будете графически регистрировать то, что слышите, ваш навык аускультации будет быстро развиваться. Практикуется это очень давно. Предложено много разных способов и систем. Например, изобретатель аускультации Рене Теофил Лаэннек использовал нотную запись. Это могло выглядеть примерно так. Конечно, для нас сегодня это неприемлемо. Я расскажу о простом способе, который сам опробовал. Этот способ предложил известный американский кардиолог, мастер аускультации Проктор Харви. Он пользовался им для иллюстрации своих книг и предлагал использовать на практике. Напоминает это традиционную фонокардиографию. Горизонтальная ось обозначает время, а вертикальная ось – громкость. Мы должны показать полный сердечный цикл – систолу между первым и вторым тоном и диастолу между вторым тоном и первым тоном. Все аускультативные симптомы делятся на две группы – тоны, они кратковременные, и шумы, они пролонгированы во времени. Тоны обозначаются вертикальной чертой, шумы – заштрихованной областью. Чем больше штрих, тем громче аускультативный симптом. Конфигурация шума может быть передана формой заштрихованной области. Например, нарастающий убывающий, нарастающий крещендо, убывающий декрещендо и музыкальный. Как это выглядит на практике? Слушаем. Горизонтальная ось. Рисуем время. Ищем тоны сердца. Первый тон тихий, почти не слышен. Второй громче, но тихий. Между ними шум. Шум вплотную прилегает к первому и второму тону, практически однородный по громкости. Интенсивность шума 3 балла из 6 по шкале Левина. Слушаем мы на верхушке сердца. Итак, имеем почти неслышный первый тон, тихий второй, пансистолический шум на верхушке сердца. Вывод. Все просто. Проблема этой простой системы в том, что она не учитывает частотную характеристику звука, а она важна. Например, дополнительный тон в раннюю диастолу может быть третьим тоном, а он низкочастотный, или тоном открытия митрального клапана, а он высокочастотный. На схеме это показать нельзя. Как же быть? В своей практике я немного модифицировал метод Харви. Я добавил дополнительное обозначение для низкочастотных тонов и шумов. Так обозначаются тоны, а так обозначаются шумы. Если шум смешанный, то есть содержит и высокие и низкие частоты, например, при аортальном стенозе, то тогда это обозначается так. Вот несколько фото, сделанных с моих медицинских записей. Все это напоминает работу фонокардиографа. Однако, в отличие от фонокардиографа, на этапе между восприятием звука и его графической фиксацией находится этап анализа звука. Метод мотивирует врача глубоко анализировать то, что он слышит во время аускультации сердца. Изобретатель метода Проктор Харви рекомендовал его для развития навыка аускультации сердца. Кроме всего прочего, мы, используя этот метод, можем быстро и подробно задокументировать данные аускультации для истории болезни.